Доброе утро, друзья! Вторник, 11 апреля, начало 8. И посмотрела, около 12 градусов тепла, ощущается холоднее. Вот такая погодка. Да, резко изменилась опять. Я рада, что мы успели покрасить забор. И что мы еще успели? Я успела на кладбище вчера сходить, навести порядки там. В общем, такую работу, которой, вернее, так мешают дожди всегда, мы сделали. Сейчас на сколько дней вот такая погода. Посмотрим. Но самое интересное, что посмотрела сейчас, прогнозируют на Пасху дождь. Подкорректировался прогноз погоды. Посмотрим. Ой, мрачно как. Цветочки зато радуют. Тюльпанчики скоро будут. Несколько кустиков разных. Пару лет назад посадила. А поздние вылезут позже. Смотрите, какой дождь. Прям косые полосы видны. Ну что, пошла я заниматься пряниками. Хочу немножко пряников в дополнение к куличам испечь. Сегодня займусь пряниками и испеку маленькую порцию творожных куличиков. Уже экспериментировать, так как экспериментировать. Дождь идет, а у меня кипит работа. Рассказываю. Для сегодняшних куличей я подготовила пару, она уже поднялась. Здесь 250 мл молока, 2 столовые ложки сахара и где-то около 200 граммов муки. Ну и самое главное, дрожжей 40 граммов. Пока пара поднималась, я взбила 4 яйца и 1 желток. 1 белок я оставила на глазурь. Затем здесь пол чайной ложки соли, сахара примерно 250 граммов. Далее, чтобы ничего не забыть. Ну и специи. Цедра лимона, цедра апельсина, мускатный орех, ваниль. Все, что вы любите. У меня стандартный набор. Обязательно цедра, апельсина, лимона, ваниль, мускатный орех. А дальше по вкусу. Куркуму не добавляю, потому что тесто будет и так достаточно желтое. У меня яйца домашние. Я взбивала яйца с сахаром, со специями примерно минуты 3-4. Сейчас туда добавлю творог. Я его перетерла блендером. Здесь 160 граммов творога, затем 100 граммов сметаны. Это у меня домашняя, поэтому вид такой невзрачный. Там как раз 100 граммов. И подтопленное сливочное масло примерно 100 граммов на вот эту порцию. Точную граммовку я оставлю в описании под роликом. Вот взбиваю с творожком, сметанкой и сюда же добавляем мягкое сливочное масло. Где-то с полминутки еще повымешиваю, достаточно будет. Все ингредиенты я смешала в своей любимой желтой миске. И сейчас буду постепенно добавлять муку и вымешивать тесто. Примерно нам понадобится плюс-минус 800 граммов муки. Все зависит от сорта, свойств и так далее. Главное, помним, не забиваем тесто. Я уже минут 10-15, наверное, вымешиваю тесто. И вот видите, оно такое мягенькое. Главное, не забивать его мукой, который раз повторяю. Тесто будет просить муки, но вы не давайте. Лучше, если немножко липнет к рукам, смажьте их подсолнечным маслом. Но муки не добавляйте. Пускай оно будет живенькое, хорошее. Еще минут 10 повымешиваю его. Вот такое оно тестушка получилось. Я его вымешивала на силиконовом коврике. Сейчас переместила в миску. Отправлю в духовку. Все по той же схеме. Разогрела до 40 градусов пару минут. Выключила.
И поместила тесто в духовку где-то на час, на расстойку. И забыла о нем пока. Прошел час, вот так поднялось тесто до самых верхушек миски. Все, сейчас немножко помесим его и по формочкам на расстойку перед выпеканием. Я отправила куличики в духовку, выключенную, и пускай они подходят. Полдень. Дождь немножко утратил свою интенсивность, но усилился ветер. Предупреждение было в группах, особенно для автолюбителей, чтобы не оставляли машины под деревьями и без лишней надобности не выезжали. По крайней мере, в Одессе так. Ветер есть. Есть ветер. Дунай. Дунайка, мокрый. Все, увидел камеру ребенок. Решила не утомлять вас длительными показами расстойки и так далее. Вот уже готовые куличики творожные. Такие они симпатичные. Уже с украшением покажу немножко позже. А в это время у меня пекутся имбирные пряники. Все абсолютно будут в форме яиц. Ну вот они, мои сегодняшние куличики. Я пеку небольшими порциями по разным рецептам. Но основная порция будет, скорее всего, завтра. Вот эти такие небольшие, хорошо пропеченные, творожные. И вот что у меня уже готово. Прянички имбирные. Вот их сколько. Они остынут, я немножко отдохну и попозже уже буду украшать. Украшать буду очень просто, я бы даже сказала примитивно, потому что навыков как таковых у меня нет. Ну так, для настроения и разнообразия пускай будут. Посмотрим, что получится. Это уже будет позже. Скорее всего, в следующем ролике вы увидите. Пряники пекла по своему любимому рецепту, которым пользуюсь уже 2 года. Этот полный рецепт есть в ролике «Имбирные новогодние пряники». Я ссылочку оставлю под этим видео. Возможно, вам будет интересно. Они получаются обалденно вкусные. Потому что я пробовала по разным рецептам. Этот лучший. И я уже экспериментировать не хочу. Они в меру мягенькие такие. Ароматные бесподобно. Я очень их люблю. Вот так. Время к 4 вечера. Дождь прекратился. Ой, смотрите, облака как не плывут, они летят. Я что-то раньше не присматривалась, а сейчас прям... И причем верхние практически на одном месте стоят или с меньшей скоростью. А вот те, которые ниже, прям вот так вот, со скоростью звука. Необычно. Ветер какой был, видите, наклонил даже нарциссики в одну сторону. Вот оно видно. Прохладно. Завтра вроде дождя не будет, но посмотрим, посмотрим. Сейчас, конечно, прогнозы, смотришь, каждый день меняются. Да, Дунайчика? Да, Дунай. По дождю побегал, опять понамесил. Дунай, иди с глаз. Иди с глаз, Дунайка. Не сидится тебе, не отдыхается. Вот как камеру видит, все, паутину нацеплял на себя. Где ты паутину по дождю нашел, друг? Ой, иди отдыхай. Все, друзья, на сейчас пока все. Обязательно с вами увидимся. До встречи. Пока-пока.